прям сзади или слева, справа, непонятно. Такое ощущение, что вот с этой стороны. Сейчас послушаем. Слышь? Слышь? Да. А вперед? Знаешь, как будто не прикручено что-то. Давай. Давай назад еще раз. Давай. Осторожно. Слышал? Прям удар в кузов. Давай еще. Давай вперед. Назад. Пальцы аккуратно. Вообще прям. Слышать одно. Смотри, это произошло, когда я на тормоз сначала нажал. То есть бум, шевелится что-то, вот такое движение. Здесь же может быть стук? А там салимблок стоит? Да. Вот в нем, наверное, да? Да. Что ты сейчас сделал? Да вот. Это верхняя планка? Ну вот, болт, да? Так, ну. Откручивал, а он сорвал вверху. Ну, короче, на первый взгляд ничего не понятно, но мы видим, что согнута шайба. Возможно, здесь двигается, болтается салимблок. А еще у нас сорвана резьба в креплении этого узла. Будем сейчас пилить болт, потом нарезать резьбу. И потом все затянем и посмотрим, изменится ситуация или нет. Возможно, наш косяк. Следствие не усидел, когда ставил, а отпустил клиента. Сейчас мы все выпрямим, затянем, посмотрим, уйдет штука или нет. Нет, А где? это болт. Болт притягивающий. Закладная Пойдем. в раме, короче. Да, я... У нас провернулась закладная в раме, ту, которую мы сверлили, болгарили. Да. Ну что, давайте покажу, что случилось. У нас тут здесь провернулась закладная. Мы выкрутить болт не могли. Болт мы заменили, закладную восстановили. Из-за того, что она была сломана, ходила балка и стук был по кузову. То, что мы и слышали. Сейчас мы все восстановили, исправили свои ошибки. И человек может ехать домой. Мы вам показали один из гарантийных случаев, чтобы вы увидели, что мы соблюдаем свои гарантийные обязательства. Мы постараемся все гарантийные случаи снимать и вам показывать. Есть вопросы, задавайте их в комментариях. Всем пока!